Политическая партия Украина Майбутнего и Всеукраинская молодежная организация Европейская молодежь Украины подписали договор о партнерстве и сотрудничестве. Как отметил лидер Украины Майбутнего Святослав Олейник, договор – реальный шаг на пути к евроинтеграции, поскольку такое открытое сотрудничество делает украинскую политику понятнее и ближе для европейского общества. Сегодня действительно большое событие, потому что именно в политической жизни. Потому что когда политическая партия и молодежная организация, подписывает подобное меморандум о сотрудничестве, это означает, что мы уже стали еще на несколько шагов ближе к европейской интеграции. Святослав Олейник отметил, что идеи либерализма намного ближе украинцам, чем считают многие политики, влияющие на нынешнюю жизнь государства и общества. Мы становимся с каждым таким действием гораздо более понятны В Европе, и мы становимся как бы ближе к ней. Когда люди говорят про европейскую интеграцию, многие политики, но они не понимают некоторых вещей, что мы давно уже интегрированы. Вот тот, кто хочет, тот давно уже поменял себя, тот давно уже принял другие ценности, ценности, которые дают возможность развития. Основная цель сотрудничества – пропаганда либеральных идей в украинском обществе, что, по мнению главы европейской молодежи Украины Виталия Ильяшенко, позволит активнее влиять на процесс европейской интеграции. Мы пришли к тому, что нам всем вместе нужно объединяться, отстаивать свободу, развивать либерализм в Украине, поскольку людей мыслящих либерально более 40%. После подписания соглашения будет составлен план действий, предусматривающий проведение совместных акций и проектов, которые УМ и Европейская молодежь Украины намерены реализовывать в Украине. В частности, Всеукраинский форум либеральной молодежи и международные летние школы в разных странах Европейского Союза. Алексей Мамонтов, Видео Новости.